Недавно у нас был очень интересный проект. К нам обратились для разработки больших ручек для входной группы. На основе чертежа от заказчика наш дизайнер разработал 3D-модель и также придумал крепление ручек к дверям. Крепление ручек идет с двух сторон к дверному полотну на сантехническую шпильку. Заглушка круглой формы на технологическое отверстие. Технологическое отверстие для обеспечения скручивания винтом двух ручек с друг другом на винтовое соединение. Получилась уникальная массивная дверная ручка из цельного отрезка дуба. Будем рады претворить в жизнь ваши идеи.